Понеділок, 13 червня, оперативна нарада у міського голови. Підприємство Чисте місто розробляє нову систему вивозу сміття для приватного сектору, де мешканці найгірше сплачують за послуги підприємства, розповідає керівник чистого міста. Так називаємо пакетна система вивозу мусора, яка будет ну, представляти для частного сектора. Тобто, що це значить? Це значить, що ви покупаєте пакет. который складываете в мусор, ну и, соответственно, заплатите за него. Что, как оно, расчет, как происходит. Себестоимость пакета 45 копеек. И из расчета то, что вывоз 22,84 Гривны, и за хранение 22 гривны. Из этих тарифов э, расчет пакета по объему составляет 3,37. В итоге получается 3,82 э, 35-литровый пакет. Вот люди заплатили за этот пакет, соответственно, э, с его э, предприятия будут забирать. Но при этом, ну, как бы сказать, согласно этим расчетам, при пакетной системе человек будет оплачивать за фактический вывоз, вывоз твердых бытовых отходов. Ну, планируется выставить на ближайшее рассмотрение в чтобы утвердить этот тариф по частному сектору, так как по многоквартирным многоэтажным домам тариф пересмотрен, не пересматривался еще по частному сектору. Между чистым местом тажрео снова конфликт. Через борги, які жрео не сплачує чистому місту, доступ на полігон твердих побутових відходів для нього знову може бути закритий. А це загрожує новими купами сміття в місті. На даний момент комунальне підприємство Жрео задовжало чистому місту 232 тисячі гривень. Це з сентября 2015 року. У Нас була договореність з ними о том, що вони будуть кожну... неделю проплачивает определенную сумму денег и оплачивать за текущие услуги по чистому месту. Ну, пока в начале была оплата, но сейчас оплаты нету. Давайте рассмотрим опять предложение о том, что или вы платите, и мы будем принимать опять крайние меры, то есть закрытие полигона для предприятия КП У ЖРЭО ответ одна. с чистым местом, коли з ними розрахується бюджет. Загалом бюджети усіх рівнів винні в за попередні роки більше 3,5 мільйонів гривень. Борги нашому підприємству льготи 189,9, субсидії 441,7 тисяч гривень, борг місцевого бюджету 1,939,7 мільйонів за 13-14 сверхплана виконання 366,8 мільйонів. Работы сверхплана 2015 -го года, 292 тысячи работы, выполненные за первый квартал 2016 -го года, 241,5 это неоплаченные работы за апрель 2016 -го года, и май месяц еще не обсчитан, но ориентировочно тоже отходил, 1200. За 2013 год я таких долгов не знаю, честно говоря. За 2014 год знаю, за 2015 год знаю. За 2013 год я не видел цифр Павлович. Непорозуміння виникли з бюджетними коштами, виділеними тепломережі. Міський голова Володимир Абрамов вважає, що тепломережа нераціонально витрачає отримані гроші. У нас на жаль, вийшов сестрою екскаватор, полкубовий кейс. Ми берімо спасибо сейчас чистому місту. По договору у них беремо, тому що в екскаватора вийшов датчик двіжання. Он стоїть імпортного производства. стоит 28 тысяч купили вы экскаватор, тот экскаватор где? Нам, мы его еще не получили, мы его должны получить в двадцатых числах я, вот, я говорю, мне вот с этими покупками, знаете, мне нравится мы даем вам деньги для одних целей, вы используете для экскаваторов Владимир Васильевич, вы дали как капитальные вклады Александр Владимирович, у нас бюджет, к сожалению, города очень дефицитный, мягко скажем, две трети дефицита у нас бюджета, мы считаем копейки копейки. Мы вам даем цифру, которая, ну серьезно, значит, миллион за миллион можно сделать было полностью крышу в СМСЧ, полностью крышу на новом отделении, куда не собирать. И еще там несколько крыш можно было сделать. Понимаете? Вы покупаете экскаватор. Ну, может быть, и надо экскаватор покупать. Но, мне кажется, у вас-то есть экскаватор. Владимир Васильевич, еще раз объясняю позицию. Мы сделали опрессовку повышенным давлением и температурные испытания мы провели. На сегодняшний момент, вернее, у нас после испытаний был 41 порыв. Мы сейчас 6 порывов закрыли. Это без экскаваторов делать нельзя. У нас в работе один экскаватор, кейс 0,5 куба, был, который вышел со строя. Датчик движения стоит 28 тысяч. У меня сейчас большие финансовые затруднения, чтобы купить этот датчик, который стоит 900 евро. Поэтому... Почему он вышел со строя? Это как, извиняйте, в одной из школ там уронили телевизор плам, плазму на пол. Видимых повреждений нету. Подключить его, проверить, провода нету. А его хотят списать, потому что он якобы в негодном состоянии. Сейчас мы разберемся, к какому состоянию этот телевизор, понимаете? То есть кто виновен в том, что телевизор упал? Кто виновен, что вышел за строй датчик движения? Провели расследование. Кто виновен? Загорелся датчик, горит желтый цвет. Если загорится красный, движение вообще будет запрещено. На сегодняшний день горит желтый цвет. Чтобы вызвать только фирму, которая просмотрит эти дела, она стоит порядка 8 тысяч. Мы пошли другим путем, с помощью специалистов звука нам немножко подсказали. Мы купим только один датчик, то есть 8 тысяч экономим. Так Это... а может надо выяснить, почему он вышел со строя? И взыскать Это... потом свиновного лица? Ну, будем разбираться, хорошо. 651 тысяча, которая зашла с городского бюджета, она шла как капитальное вкладывание. Я уже в прошлый раз объяснял, мы не могли ее потратить на что-то другое. Не, ну кроме эскаватора есть другие капитальные вкладывания. Александр, ну вы же вот не, не рассказываете, я сколько. Нельзя купить трубы. Это не капитальные вклады, это материалы. За капитальные укладывания можно было выполнить какие-то ремонты кровли, например. Мы сочли нужным купить экскаватор, Владимир Владимирович, ну, у нас на данный момент нету ни одного экскаватора. Вы считаете, что мы неправильно поступили? Но как быть в этой ситуации? Мы берем чисто миссию. Спасибо. У них не спасибо. А ситуация сложилась так, что у них долг перед нами там порядка там около 40 тысяч. Поэтому по взаимозачету мы с ними решаем. Когда нет техники, ее берут в аренду. Все очень просто. Розпочався летний сезон и в місті снова постає питання про несанкціоновану торговлю харчевыми продуктами, особливо молоком, там мясом. Торговля это расцвела, конечно, ну, очень буйно в нашем городе. Значит, у нас на территории рынка находится всего один продавец с документами, с, с документами на животных, проверенный, который проверяется лабораторией. Все остальное по городу торгует без этих документов. Просто это зависит от нашего, от нашего уровня, насколько мы дорожим здоровьем своих детей. На улице молоко на гривну дешевле. Но если за эту гривну можно напоить ребенка, допустим, своего молоком, которое может быть у коровы с лейкозом или с туберкулезом, если гривна детское здоровье стоит этой гривны, то Значит, значит, такой мы народ. Из опыта покупки молока на улице, лет, наверное, 15 назад, скажу сразу, последствия очень печальные. Последствия очень печальные. Я не буду говорить о том, что молоко добавляет разные компоненты для того, чтобы оно не прокисло. Я говорю еще о том, что действительно коровы могут быть больные І последствия для в тому числі дітей і для взрослих можуть бути очень печальне. Потім призивають жителі міста таки не покупати молоко на улицях в не встановлених містах. Від справ життіх до справ ритуальних незабаром розпочнеться реконструкція міського кладовища. На це вже виділені кошти. Окрім цього, шукають і резервний запас землі для захоронень. У нас прошел тендер на реконструкцию расширения кладбища Кулиновского. Этот подрядчик будет или начал уже выполнять работу, будет выполнять работы по реконструкции кладбища. Деньги выделены мы. Вторую часть суммы мы обязательно выделим, потому что если людей не будет где хоронить, тогда все не имеет значения большого, в том числе там и котики и крыши и так далее. Потому что надо людей хоронить, скажем, достойно, а не на улице тут оставлять. Просьба, срепость. свяжитесь с управлением ЖКХ сегодня, завтра погода будет нормально. И определитесь все-таки на водобуде, где там еще можно, сколько у нас реально, я хочу понять, сколько у нас времени реально. Срепость без выполнения. Свяжитесь, потому что еще есть возможность. Да, мало того, надо определиться с подзахоронением. Это Веселое Ивановское кладбище, это Кулиновское кладбище в том числе. И еще, Серебрич, я не пойму, что там делается на кладбище в районе улицы Ульянова, честно говоря. Оно закрыто. Они... Оно Там захоронение какое-то появилось, я правильно да, понял? Ну, определите, фамилию переписали и так далее. Поехали дальше. Комбінат шкільного харчування, який припинить свою діяльність у вересні, наразі передає міським школам повноваження і майно. Местная влада контролирует процесс передачи посуду и других вещей. Мы готовим, мы сейчас написали письмо на сам эпидемстанцию. Мы готовим инвентаризацию совместно с санэпидемстанцией, поскольку много посуды, которую нельзя использовать уже. Не вся, конечно, но есть такая посуда, которую нужно, чтобы это было все, чтобы то, что мы будем передавать на горно, чтобы оно было в достойном виде. Смотрите, было распоряжение 2 июня 2016 года, номер 289, получено 2 июня 2016 года комбинату школьного питания предоставить перечень имущества, которое используется для для, используются для осуществления питания детей в учреждениях образования по состоянию на 1 июня 2016 года. Термин выполнения до 06.06.2016. Владимир Васильевич, посуда, особенно стеклянная, имеет свойство биться. То, что стоит на балансе, это одно. То, что есть в реальности, которое в каждой школе закрыто в отдельной кладовке, это есть в реальности. Есть ящики стоят со стаканами, с чашками, с тарелками, которые битые. Это бой. То есть для того, чтобы подать вам этот список, нужно всего-навсего сделать инвентаризацию. Спрятать у нас ничего невозможно на предприятии, поскольку все это идет через компьютерную программу. Поэтому все документы готовятся и будут переданы на исполком. И вам лично. 100 стаканов исчезло за вот эти полгода. Они стоят в ящиках битые. Они бьются очень, очень быстро. Если металлические кружки мы паяем, потому что дети берут их, так сжимают, и они ломаются. А каждая кружечка стоит 24 гривны. Кружки ломаются? ломаются, ломаются, еще и как ломаются. Мало того, очень... она элементарно пальцами так сжимается и ломается. Когда ребенок не хочет учиться, у него всегда виноваты то родители, то мешают ему учителя, то соседи учителям. мешают. Сказали сделать надо, было. надо было сделать. Після дощів в місті стрімко ростуть гриби, а разом з ними зростає кількість пацієнтів реанімації, які цими грибами отруїлися. На лікарняні ліжка також потрапляють і любителі фруктів. Поліс за вишнями зламав хребет. За неділю поступило 5 чоловік з отруєння грибами. Мы уже неоднократно говорили, в результате это уже у нас 10 человек. На неделю поступил мужчина в тяжелом состоянии, на 8 марта собирал, говорит, из балкона видел грибы, решил собрать. Собрал грибы, но поступил в тяжелом состоянии, тоже было и гиперсоливация, и терял зрение. Ну, в общем-то, более-менее откапали, все нормально. Женщина 71 год тоже на 8 марта там же в этом же районе собирала грибы, э, тоже пролечена у нас в реанимации. И в субботу поступило три человека, они собирали грибы на Ингульце, э, мужчина и две женщины. Женщины в более легком состоянии, наверное, меньше съели, да, находятся в инфекционном отделении, а мужчина в тяжелом состоянии находится в реанимации. Там и работа с кровью, и сильное послабление стула, в общем-то, очень сильная интоксикация. Поэтому еще раз призываю, пожалуйста, на территории желтых вод и уже э, видно, что на Энгульце лучше грибы не собирать, потому что оно ну, действительно очень тяжелое состояние у мужчин. Началось сейчас сбор вишен, падение с высоты. Буквально в выходные поступил мужчина тоже, компрессионный перелом позвоночника. Э, то есть ну, высота есть высота. Лазит по деревьям, собирает вишни, падает, ну, Послідство не очень хороше що ж до рентгенапаратів, які одночасно вийшли з ладу на минулому тижні, їх медики таки відремонтували своїми силами.